Продолжаем играть. Дивинити. Меня зовут Андрей, все по-прежнему. Мы, значит, плыли, на нас нас стало перехватывать Далис. Мол, вы куда собрались? Мы такие отвались. И, в общем, там надо было продержаться, пока нас не телепортнут, видимо, от нее. Я продержался аж с первого раза. Я не ожидал, на самом деле. В принципе, можно не сохраняться прямо сейчас. Вот, я не ожидал, потому что когда я проходил раньше, этот момент, он прям вызывал у меня затруднение. Her lips are moving, but no words seem able to escape her lips. Ever tightening, cursed branches constrict the great dwarven god Duna. His eyelids flutter, and his face, bluish and bloated, nods. Before you hangs a great ethereal orc, his face twisted in a knot of pain as cursed tendrils constrict him. A small, stout imp winces under the countless cursed threads that bind her. Amadia hangs before you, her face cut and bruised, her chest barely moving. You think you see a tear run down her cheek. You lean in. That's no tear. It's source. The shimmering liquid is seeping from her wounds and dripping to the ground below her. Ralik hangs limp from the tree, curved branches constricting him, snake-like from foot to shoulders. His helmeted head hangs slack at his side. But a barely audible wheeze rasps from his lips. Hurry! Tight coils wrap Tyr Sendelius from head to foot. His still face is set to a glowering sneer. Так, что я должен сделать? С вами. Ребята, может быть, благословить вас надо? Раз уж мне дают исток здесь. As he regains consciousness, Tyr Sendelius frees an arm from the tendrils that bind him. He clutches at the coils, but cannot rend them apart. Curse these snakes! Curse these binds! The others too? Am I the first to wake? It doesn't matter. There is no time. We must leave this place. It's too dangerous. Улыбнуться и спросите, каково ему оказаться всецело в чьей-то власти? Just like you, Sibyl, to gloat over a god. But that pretty smile of yours will melt from your face when you face the void. It is here, the cosmic spider ever weaving its webs. The void is coming for us gods, coming to drink us dry of our powers. We stand no chance, not here. Нахмуриться и сказать, что страх не к лицу божеству. Let it be a warning to you, Sibyl. I, the god who created you, tremble. Does this not give you pause? Soon the seven will be nothing but morsels in the maws of the void. Unless you do as I bid you, do what I blessed you for. You have already set loose some of the powers locked within you, but there is a great well of possibility as yet untapped. You cannot stop until you ascend to the highest heights of your power. You can
cannot stop until you become divine. Like Lucian, you will be called to unite the powers of the Seven against the Void. Like Lucian, you will lead our proud people to preeminence. But unlike Lucian, your weakness will not lead you to foolish failure. Так это и есть гениальный план — пойти по стопам Люциана. Сомнительно, что вам поможет даже божественность. Достаточно посмотреть на него. Он побежденный бог. А что, если бы я применил это к другому божеству? Странные, абсолютно противоположные фразы. Я бы ни то не хотел отвечать, поэтому я такой задумался. Что ответить? Похоже, что божественность — это просто удавка у Бога на шее. И пока я стояла и на все это смотрела, мне начало казаться, что такая же петля затягивается и на моей. А он самоуверенный тип. Ну, ребят, вы такие это непробиваемые, да? Так, кому мне к кораблю обратиться или к кому вообще? Или спуститься вниз? Давай поговорим с кораблем, на самом деле. Хотя тут... не знаю. Давай поговорим с кораблем. А, кстати, я могу левел вкачать. Thank you.
требовать объяснений. Что случилось с теми, кто был на борту? Ладно, уйти. Она сама в смятении. Вы где? Реабиата? Ого, что это такое? Вы что, умерли все? Хмыкнуть, ты тоже мне вечный. Блин, ребят, извините. If an spirit stares at you, seemingly through you, there is neither affection nor blame in his expression. Назвать его по имени. He gives no sign of seeing you. Ifan's eyes flicker rapidly from side to side, as if trying to take in an expansive sight. He whispers, Glekuduma, Glekuduma, over and over, and suddenly you seem to hear the chattering of thousands of elven voices in the distance. Then, before your eyes, his spirit dissolves into the sound, his own voice joining the cacophony that you can hear. Почему нельзя всех взять в команду? А ты не умрешь? Типа, не исчезнешь? Спросите ее, что происходит? Где это вы? Я хотел еще походить. Clung to the Lady Vengeance as it returned to the shores of Reaper's Coast. The Godwoken were alive, but what of the gods? Вот, собственно, высадившись на этот на берег этого города, вот на суше, в общем, в этот город.
почти сразу, ну, в общем, вскоре я закончил игру, и вот я даже сейчас буду играть уже с этого момента, я уже не знаю, что будет дальше. Практически, вот, практически сразу. Еще посмотрим, я даже не помню, что там будет дальше. Может быть, сейчас немножко вспомню. Вот. Но тем не менее, сейчас все будет уже ново для меня. Beneath your feet. Your weight falls back into your body all at once, and bright sunlight stings your eyes. As your eyes adjust, you realize you're still aboard the Lady Vengeance. A gust of fresh sea air caresses you, and warm sunshine prickles your skin. In a fit of retching that racks her body. At last, she sneezes and expels a glob of something shiny and silver onto the deck. It wriggles quickly off the siding and plummets into the sea with a splash. Better. Let's not do that again anytime soon. Спросите ее, что именно здесь произошло. You recognized the Hall of Echoes from those visions you'd had before. Realm of the Dead, Realm of Divinity. I do hope you learned something useful on our little field trip. Туманные личности, называвшие себя богами. Сказать, что не уверены. Вы снова встретились с одним из божеств, и оно было в отчаянии. Заявить, что вы ей расскажете, но только после того, как она ответит на пару вопросов. More than I can count. Five, something too horrible to mention by the light of day. And now that I've answered every question a sane person could conceive to ask of me in this moment, let's carry on. What did you see? Ну ладно, чего там скрывать? Рассказать ей обо всем, что вы видели и слышали в чертогах эха. I see. So your god seemed uncharacteristically frightened. Told you the void was coming and that only you could ascend to divinity, after which you felt a cold deep within you. Well then, sounds like you need to ascend, doesn't it? And quickly. She inspects her fingernails with great attention, then looks up at you from under an arched eyebrow. Did they mention how you were meant to become the next divine? Mm-hmm.
признать, что на этот счет они ясностью не отличались. Сказать, что она кое о чем забывает. Вы уже накладывали заклинание истока. И для этого вам приходилось откуда-то исток брать. Ладно, спросить, где вам искать этого мейстера. Спросить, куда это она? Ладно, спросить, как вам добраться до берега? Whatever it is you'll need to do to become what you need to become, you could call me, but I would be grateful if it doesn't come to that. О, тут еще эти типы не умерли. О, новые навыки. Это есть, вот этого нет. Вот этого нет. Вот этого нет. Плюс 3 новых навыка появилось. Но стоят они, конечно, жесть. Все прикольные. Вздохнуть. А пореже цитировать Люциана никак нельзя.
Ashian's words, I invoke his deeds too. He stood for the defenseless when the Black Ring rose up. For all of us, for my mother, my father. Gareth's nostalgia lasts for just a moment longer. He composes himself, clears his throat, and waits for your next question. Спросите, каковы его планы? And if the Order hadn't called me to its ranks, I'd still call their farm my home. I miss it. I miss them. They've been forever understanding of my duty. But I admit, I've been neglectful. I have some wrongs to right. Ладно, уйти. Так, мне надо, чтобы этот поторговал с ним. Ну, чуть-чуть подешевле. Не могу. Прокачать бы еще обмен. А это тоже. Блин, мне это надо. Question Siva's trust in her, but Malady's usefulness is self-evident. As Lucian said,
You will be eternally gifted when you act in my name. Уйти. Не, погоди. Надо просто их продать, поэтому... Спасибо.
достаточно. Нет, спасибо. Уйти. Сказать, что вам бы помощь не помешала. Ну, такую херню он может принести только. Принеси мне какой-нибудь крутой доспех, я не знаю. Лучше бы сущность... О, сущность может принести. Сущность воды, по-моему, да? Принеси-ка мне сущность воды. Куда ты побежал? Капец. Он спрыгнул за борт. Нет, вы это видели? А, ладно, уйти. Копье короля брака. Ну, где... Откуда оно у меня? Точнее, откуда оно тут было? I hadn't realized I was in such illustrious company when we met before. Most fascinating the things I've been hearing about you. Это ты, тип? Спросить, что он слышал о вас. Удивиться, с какой стати его это интересует. Potential savior from all this Voidwoken nonsense would be of interest to everyone with a beating heart. And some without, I would imagine. Нахмурившись, заметить, что каждое его слово звучит так, словно у него двойное дно. Ну, тоже справедливо. I'm merely pleased to learn that my new friend has such great things awaiting her in the future. Сказать ему спасибо на добром слове. Both wise and well-mannered.
отметить, что на этом корабле за последнее время многие погибли. Как он уцелел? Ладно, уйти. Погнали. То есть мы в любой момент можем отправиться обратно на корабль. Понятненько. Приз получен. Миллионы барашков. Каких барашков? Я не видел никаких барашков. Кто тут? А, это Гаррет. И Таркин. Ребята, это... Не уходите далеко, мне страшно. Да, я тут вообще ничего не помню. Что-то все такое в слизи какое-то все. Давай сохранимся только на новый сейф, вот на этот сейф. Да, надо еще вкачать левел будет, блин. Дай Сибили. Это ему потом продавать все это придется. Это полезная вещь, стопудово. По сути, я могу выучить их все, да, а потом просто решить, что активировать. В смысле, он занимает две этих, две ячейки? Да ладно. Капец. Значит, мне нужно еще, блин, вкачать три. Получается. Блиц-атака, прыжок Феникса и отражающая тема, вот это, отражающий барьер. А.
Мне надо память прокачивать. Shark lies gasping on the sand, bleeding from the mouth and gills. It turns its dark and soulless eyes to you. Its bloody gills open in search of water, but find only air. Предложить оттащить ее обратно в воду. It gasps in the air, struggling for the breath to speak. Its own blood froths at its mouth. No, dying here. Monsters in the water. Monsters in the заметить, что, судя по ее окровавленным зубам, ей некого бояться в море. Ладно, уйти. Я не хочу ее добивать. И оттаскивать ее в море тоже как бы. Lays there, gasping quietly in the sunshine. Blood bubbles at its mouth. You leave it to die and turn away. Ну, ничего не поделать. Давай сохранимся. Ого. Здесь сохранение было до... Блин, в какой момент он меня сохранил, блин? А, в тот. Окей, давай их размотаем.
Почему у меня их два? Взрываются. У меня полно навыков теперь. Но пока что по классике пойдем. Пока что так. Пока что пусть будет так. Блин. Ну так, разминочка такая.
что? Или нет? Господи, отойдите. Ого. А я думал, ничего нет в них. У них бывает это. Смотри-ка. Да что-то я припоминаю, кстати говоря, немножко. Я все еще тут пока что играл, да. Кому-то нужен исток? Да нет, никому. Ладно, на этом мы на сегодня, может не на сегодня, но на этом моменте мы закончим пока что. Вот. Мы в новой локации, тут будет куча еще всякого вообще, гораздо больше, чем в форте Радость. Огромная территория, вон, смотрите, какая. Тут все, вот это вот. Вот. Постараюсь захватить самые интересные моменты. Я имею в виду квесты. Минимум потому, что нужно прокачивать персонажа, потому что это очень важно. Ладно, все. Увидимся в следующем видео. Пока.